Итак, родные, я приветствую всех на нашей сегодняшней медитации. И вновь мы с вами продолжаем очередной этап, ступенька за ступенькой, выстраивать все необходимые структуры, проделывать световые работы осознанные, что крайне важно в этих уровнях, дает большое ускорение всем процессам. Итак, родные, я приветствую всех, мы приветствуем друг друга. И желаем мы с вами настроиться на сегодняшнюю медитацию, которую мы проводим в канале Нового Триединства. Так, родные, мы настраиваемся на свои сердца, настраиваемся на состояние любви, внутреннего покоя и радости. Так, родные, давайте пожелаем настроиться с любовью на наше единое поле сознания. Мы разливаем нашу любовь по всему этому полю, укрепляя все связи, настраиваясь в единстве друг с другом, ибо наша сила в единстве. Конечно же, мы приветствуем и посылаем любовь Гайе, ибо мы являемся единой системой, неотъемлемыми частями друг друга. С великой радостью и любовью мы обнимаем ее сердце, окружаем ее своей нежностью, теплом, любовью, великой благодарностью за ее бесконечную любовь, за ее бесконечное смирение и ее яркое самоотверженное служение всем. Мы настраиваемся с ее центральным планетарным кристаллом, множеством других сакральных структур Земли. Настраиваемся с ее, как с ее плотным, так и с более тонкими телами. И, конечно же, начиная с настраиваться с плотным телом, мы приветствуем ее царство, царство минералов, растений, животных. Приветствуем мы все эти царства и настраиваемся с ними, чувствуя всю бесконечную красоту и многообразие природы Земли, красоту ее тела. И, конечно же, мы настраиваемся с самой материей, приветствуем ее сознание. Мы вновь настраиваемся, приветствуем мы первородных огонь и воду, прародителей основных первоэлементов, с которых соткана плотная материя. Конечно же, мы обновляем с вами нашу сонастроенность в триединстве полярности плотной материи, ибо процессы неумолимо движутся, и все неумолимо движется и преобразуется. Каждый день, каждый час, каждую минуту, секунду новые настройки энергии входят, продолжают входить в плотные уровни. Мы обновляем нашу сонастроенность с плотной материей. Итак, родные, мы приветствуем прежде всего священное триединство Божественного Отца, Божественной Матери, Божественного Дитя, что проявляют триединство мужского аспекта, женского аспекта и аспекта дитя.
Итак, родные, мы настраиваемся с мужским аспектом, с мужской энергией и ее проявлением в материи. Мы настраиваемся с проявлением мужского аспекта через первые элементы, это огонь и земля, имеющих форму тетраэдра и гексаэдра. Настраиваемся с проявлением мужской энергии в человеческом теле, это левое полушарие мозга. Настраиваемся с протоном, элементарной частицей материи. Все это проявление мужского аспекта. Далее мы настраиваемся с проявлениями женской энергии, женского аспекта, проявлением Божественной Матери. Так, родные, мы настраиваемся с первоэлементами воды и эфира, имеющих форму икосаэдра и додекаэдра. Настраиваемся с правым полушарием мозга. И настраиваемся с элементарной частицей электроном. Далее, родные, мы настраиваемся с аспектом дитя, что рождается при единении мужского и женского начала. Мы настраиваемся с первоэлементами воздуха и сферы творения, имеющих форму октаэдра и сферы. Мы настраиваемся с мозолистым телом, мостом между левым и правым полушариями мозга. Настраиваемся с элементарной частицей нейтроном. В нашем сердце, родные, мы все глубже осознаем и чувствуем единство всех этих аспектов. Мы желаем все более глубоко осознавать и проявлять это единство всех первоэлементов: огонь, земля, вода, эфиры, воздух, сфера творения, левое и правое полушарие мозга и мозолистое тело. Также настраиваем, усиливается единство электрона, нейтрона и протона, как и усиливается все более глубокое единство и воссоединение Божественного Отца, Божественной Матери, Божественного Дитя. Аллилуйя любви, родные! Аллилуйя единство в любви! Далее, родные, мы продолжаем настраиваться, и мы настраиваемся с планетой по новому звучанию чакровой системы, ибо мы помним, что чакровая система человека и планеты связаны, как и множество других структур. Так мы настраиваемся по первой чакре, что в новом звучании является миролюбие. Мы настраиваемся по второй чакре, что является божественное сотворение. Настраиваемся по третьей чакре, что является божественное принятие. Настраиваемся по четвертой чакре, что является лотос жизнетворения. Настраиваемся и по пятой чакре, что является звучание жизни. Настраиваемся по шестой чакре, что проявляет свечение божественной природы. Настраиваемся по седьмой чакре, что является целостность. И, наконец, мы настраиваемся по восьмой чакре,
что проявляет единство всего в новом звучании. Далее, родные, мы можем с вами сонастроиться по сетям храмов Земли, которые проявлены как в плотном уровне, так и на тонких уровнях. Настраиваемся с сетями святых, сетями Богородиц, сетями сознания Кришны, Вишну и Будд. Конечно же, мы настраиваемся с базовой решеткой Су-44, решеткой полема Христосознания, приветствуем Христа, Марию, приветствуем и множество учителей, владык, вознесенных, как и приветствуем мы множество высших Я, наших космических высших аспектов. Далее, родные, мы настраиваемся далее и приветствуем прекрасное светило, наше Солнце. Приветствуем мы его в его троичном проявлении. Приветствуем души Солнца формата 3.0. Также молодые души Солнца форматов 3.2 и 3.4. Приветствуем мы и всех солнечных богов, все солнечные логосы, приветствуем всех служителей этих солнечных логосов. Мы настраиваемся также с Солнцем в его аспекте, который оно поддерживает, аспект звезды Надежды, столицы мира. Мы настраиваемся в аспекте целостность, сотворения в обновлении. Далее, родные, мы приветствуем Меркурий в его троичном проявлении, настраиваемся с ним в аспекте свечения новой божественной природы. Мы приветствуем Венеру в ее троичности, приветствуем Санат-Кумару, Леди Венеру и Хаторов. Настраиваемся с Венерой в новом звучании жизни. Аспект ее звезде Надежды, столицы мира. Мы настраиваемся также с Землей в ее троичности, приветствуем сестер Гаи, души земель форматов 3.2 и 3.4. Настраиваемся с Землей по лотосу жизнетворения. Мы приветствуем и Марс в его троичности, настраиваемся с его аспектом божественное принятие. Приветствуем и Юпитер в троичности, настраиваясь с аспектом новое божественное сотворение. Мы приветствуем Сатурн в троичности и настраиваемся с его аспектом миролюбия. И, конечно же, мы приветствуем Уран, Нептун, Плутон и Харон. Настраиваемся с ними, а через них и с проекционной системой столицы мира, которая объединяет ее со всем космосом. Так, родные, мы приветствуем с вами далее все космосы, ибо
Земля и столица мира есть проекционная система, которая связана со всем мирозданием. Мы приветствуем все бесконечно прекрасные космические просторы, все цивилизации, все души. Приветствуем мы и сети космических храмов. Конечно же, мы сонастраиваемся с космической звездой надежды, что также связано и со звездой надежды столицы мира через проекционность. Итак, родные, мы приветствуем наших космических кураторов, которые несут в себе а, настройки и аспекты космической звезды надежды. Так, родные, мы приветствуем наших кураторов с Плеяд и сонастраиваемся с ними, с их энергиями, гармонией, мудрости и целостности в сотворении нового. Приветствуем Орион, настраиваемся с ним в созидающей вере божественном принятии. Приветствуем Сириус в крепости единого духа, усиливающей звучание новой жизни. Мы приветствуем Эрктур в его энергиях расширения сознания и любви и лотоса жизнетворения. Мы приветствуем и Вегу, настраиваемся с ними в энергиях единства, в любви и созидании для нового звучания жизни. Приветствуем кураторов с Лебедя, настраиваясь с ними в энергиях созидающей гармонии и миролюбия, свечение новой божественной природы. Так, родные, мы благодарим кураторов за самостройки. Мы чувствуем все более глубоко наше единство, все более усиливающееся единство и связи с ними. И мы продолжаем настраиваться, и мы приветствуем прекраснейших богов. Мы приветствуем наших божественных Отца и Мать человечества, а значит и их более высокие аспекты Отца и Мать мироздания. Настраиваемся с ними в энергиях любви, все более усиливая единство этой троичности, Троицы, Божественного Отца, Божественной Матери и Божественного Дитя. Мы приветствуем, родные, множество других богов, приветствуем пантеоны богов, сознание Будды, Кришны, Вишну. Приветствуем всех других богов в образах пегасов, кентавров, единорогов. Приветствуем божественные сознания драконов. Приветствуем и райских птиц, приветствуя все древо жизни. Наполняем мы все это любовью, радостью единства. Мы приветствуем, родные, богов вечности, богиню вечности, приветствуем богов времени и пространств. Приветствуем мы и богов солнечных, вновь приветствуем их. И, конечно же, мы приветствуем богов основателей, что сотворяют миры в плотных уровнях космоса, прорабатывая множество прекрасных деталей, создавая природные царства, множество форм жизни, планеты, Солнца. Так, родные, мы приветствуем с вами и славянских богов, приветствуем и бога рода, Вышиня, Сварога, Дождь бога,
Перуна, Велеса, Ладу, Макаш, Весту, Зимун, Ясную Зарю, Мару, Лелю и Леля, множество других, всех-всех богов этого прекрасного рода мы приветствуем, посылаем всем любовь. Далее, родные, мы сонастраиваемся с силами и энергиями Святого Духа, который везде сущ, и по сути все есть лишь Дух и его проявление. Итак, родные, мы приветствуем с вами великого Аа, духовную мать мира. Приветствуем мы и все небесные силы, приветствуем огненных серафимов, херувимов, приветствуем престолы, все небесные силы и власти. Приветствуем мы, родные, и бесконечно прекрасных архангелов, и множество ангелов. И лучше с настройки давайте вспомним и про дары Святого Духа, что есть в структурах наших душ, наших сердец. Пожелаем активировать все дары Святого Духа, это и кресты, и мечи служения, пламенная, расправим наши крылья. Так, родные, мы приветствуем Архангела Астариона, служителя бесконечных просторов всего мироздания. Приветствуем Архангела Калиона, служителя Вселенского Логоса. Приветствуем мы Архангела Метатрона, служителя Галактического Логоса. Приветствуем Архангела Гелиоса, служителя Солнечного Логоса. Приветствуем мы родные Архангела Мельхиседека, служителя Планетарного Логоса. Мы приветствуем Архангела Узиила, настраиваясь его радужным лучом, что объединяет лучи первых семи архангелов. Настраиваемся на его радужное пламя. Мы приветствуем и Архангела Задкиила, Архиаметисту, настраиваясь с их фиолетовым лучом, в чем освобождение от иллюзий. Мы настраиваемся с Архангелом Уриилом и Архией Авророй, настраиваясь золотым лучом пламени мира, золотым пламенем Бога. Мы приветствуем и Архангела Рафаила, Архиею Марию, настраиваясь зеленым лучом, зеленым пламенем, несущим исцеление, возвращая все в священные истины любви. Мы приветствуем Архангела Гавриила, Архию Надежду, настраиваясь с божественной чистотой и гармонией, который излучает белый луч. Мы приветствуем Архангела Чемуила и Архию Любовь, настраиваясь с их чудесным розовым лучом, несущим милосердие, сострадание и любви. Мы приветствуем Архангела Джефиила, Архию Кристину, настраиваясь желтым лучом, несущим мудрость, просвещение Бога. И, наконец, мы приветствуем прекраснейшего Архангела Михаила, Архию Веру, настраиваемся с синим лучом и синим пламенем, что всегда несло в плотный мир силу Бога, поддерживает
крепости веры в нашем едином сердце. Благодарим архангелов за их настройки, энергии. Далее, родные, мы давайте пожелаем настроиться с новейшими аспектами любви. Это утешение Бога, это благодарность Бога, это смирение Бога, сложение сил Бога и богоявление в сердце. Аллилуйя любви, родные, аллилуйя нашему единству в любви, аллилуйя новейшему сознанию Бог, человек, ангел, его новой расширяющейся силе. Так, родные, сегодняшнюю медитацию мы назвали «Выходя из инерции». Цель медитации — снижать инертность дуального состояния сознания, прописывать в полях плотных миров свет истин, чем формировать мягкий выход из оконченной игры. Так, родные, мы, настроившись на выполнение цели медитации, мы с вами продолжаем работать с энергиями Святого Духа и сохраняя настройку на прекраснейших архангелов, на их построение. Давайте пожелаем с вами усилить целостность, слияние пламен Святого Духа столбом проявления в сердце земли и столице мира. Далее, родные, давайте же вспомним и про систему зеркал, настроимся на зеркала наши, настроимся на зеркала архангелов, на наше зеркало в едином сердце Гаи, настроимся на божественный Грааль в нашем едином сердце. И в Грааль божественного сердца давайте пожелаем добавить амбру для эдельвейса или аленького цветка, чтобы взросло сияние света истин и закрепилось в пространствах общего сознания Земли и плотных всех миров. Так, родные, мы продолжаем опускать новейшие энергии любви и истин любви все более глубоко в плотные уровни. Далее, родные, давайте пожелаем через зеркала сердец. На наши зеркала мы пожелаем принять лик Отца и Матери для укрепления триады Отец, Мать, Дитя. А значит, мы проявляем спуск силы триады все ниже.
Далее, родные, мы продолжаем работать через прекрасную систему зеркал. И от первых трех архангелов, от Михаила, Джефиила и Чемуила, давайте пожелаем принять заветные ключи для трехлепесткового пламени у тела, чтобы и в теле проявить всю силу обновления и преображения. Так мы благодарим, родные, трех архангелов за их настройки и дары, за их ключи. Далее мы приветствуем и четвертого архангела, архангела Гавриила. Вновь приветствуем его. И от него мы с вами желаем принять особый ключ для активации четвертого лепестка пламени в телах. Для тех, кто уже вознес сознание или продолжает возносить его. Ибо исцеление тела идет вслед за полным исцелением сознания через 4 лепестка в новейшем проявлении светозвука. Так, родные, мы благодарим прекраснейших архангелов за их настройки, которые позволяют все более и более низко проявлять божественный дар, божественный оберег Святого Духа, трех- и четырехлепестковые пламена. Так, родные, мы продолжаем. Далее мы настраиваемся по священной триаде, вновь настраиваемся по священной триаде Мать, Отец, Дитя. Мы вновь приветствуем их, желаем усилить нашу связь наших сердец. И в этом единстве усиливающемся давайте пожелаем настроиться со скипетром Отца. Настраиваемся с его скипетром в многообразии очередных прорывов света в мир иллюзий и материи плотной формы. Далее, родные, мы настраиваемся вновь со столицей мира, приветствуем души всех планет, приветствуем души Солнца, обнимаем любовью все планеты, настраиваемся с их взаимосвязями, структурами. И мы объединяемся, родные. Триада Мать, Отец, Дитя настраивается со столицей мира, всеми планетами и структурами ее.
И в этом единении с настроенностью, родные, мы желаем далее принять следующие настройки и программы. Первый из них, первый из них мы активируем программы смещения вознесшихся сознаний, часы нелинейного времени. Далее, родные, мы принимаем следующие программы. И принимаем мы программы проявления силы огненного единства для очисток опыта и пространств. Далее, родные, мы продолжаем принимать энергии настройки. Далее мы принимаем программы и ключи для присоединения к очередным слоям митохондриального ДНК, подлежащих исцелению. Мы с вами помним, родные, что в митохондриальном ДНК содержится запись опытов всех космических воплощений. Все опыты в космосах записаны в митохондриальном ДНК. И далее мы продолжаем все более углубляться в исцелениях и расчистках этих слоев, все более и более возвращая ДНК в его состояние первозданной чистоты, и исцеленности. Далее, родные, мы продолжаем принимать настройки в триединстве Отца, Матери и Дитя, в единении солнечной со столицей мира. Далее, родные, мы принимаем коды плотному телу Земли, всем царствам и клеткам плоти, на стирание программы фоновых последствий, освобождающих от иллюзий и инерции. Все это ведет к освобождению сознания, к очищению пространств. Мы продолжаем, родные, принимать настройки, и далее мы желаем прописать огненной силой сердца и единства
свет истин в кристаллических полях Земли для размещения этих истин вблизи к играющим и заигравшимся душам, чтобы дать возможность всем душам, заигравшимся, соприкоснуться своими полями со светом истин и пробудиться от игры. Далее, родные, мы настраиваемся, принимаем сонастройку с новым магнитным полем троичности Земли для прописания света истин в полях земель новых и отражения этих истин в затухающих потоках старого магнитного поля для мягкого, для мягкости освобождения от инерции. Далее, родные, мы желаем с вами огонь божественного сердца в многообразии проявления уникальности всех огней явить в пространствах формы и земли, чем закрепить свободу от иллюзий и игр всех и растопить инертность и зашоренность сознания Земли. Так, родные, чудесные настройки. Мы приняли эти настройки в триединстве Отца, Матери, Дитя, а также в единстве со структурами столицы мира. Далее мы продолжаем, мы вновь приветствуем все космосы и настраиваемся на космические просторы, настраиваемся вновь со звездой надежды космосов, приветствуя наших прекраснейших кураторов. От наших кураторов мы принимаем лучи дары для усиления единения. Так, родные, мы приветствуем наших кураторов с Плеяд, принимаем дар луч от них. Это луч, закрепляющий проявление сознания всех частичек в развороте «все есть одно, все есть любовь». И этот луч прозрения идет через фокус единения единого божественного сердца.
Мы благодарим родные наших кураторов с Плеяд. Далее мы принимаем луч-дар от наших кураторов с Ориона. Мы принимаем луч-дар активации божественного вдохновения и укрепления единого дыхания любви сквозь общий опыт мироздания. Далее, родные, мы благодарим кураторов Сириона, приветствуем, вновь приветствуем, настраиваемся с кураторами Сириуса, и мы принимаем от них луч-дар проявления истин изнутри наружу, в потоке света, активации сознания любви, в дар явления истин всем частицам, то есть всем душам. Мы благодарим родные кураторов Сириуса, благодарим за их дар. Далее в единстве мы продолжаем принимать дары лучи, и далее мы настраиваемся с кураторами Царктура, принимаем от них луч настройки общего вдоха и выдоха, дыхания любви, в котором уникальный свет каждой души сияет всем максимально. Мы благодарим кураторов Сарктура. Далее мы настраиваемся на кураторов Свеги и принимаем от них луч укрепления, уникальности сияния, множественности проявлений, слияние единого со всех сторон в одно. Мы благодарим кураторов Свеги, и, наконец, мы приветствуем кураторов с Лебедя. Мы приветствуем их и принимаем от них их прекрасный дар, луч силы песни духа, являющий всю красоту души в слиянии с истоком на ветке набора силы, проявления в новом цикле.
так, родные, мы благодарим кураторов с Лебедя и всех кураторов за их дары, за их лучи, настройки. Так, родные, мы провели основные настройки и далее для того, чтобы усилить их проявление в плотных уровнях, все настройки и дары направлены на проявление все более глубоко, все более низко в мерностях, все более приближенно к плотным уровням. Тому мы можем использовать свой голос как инструмент проводки энергий в эти самые плотные уровни. О. Покидая сознание и мир, где инертность — основа основ, и творящая мысль продвигается духом из многих шагов, где рождение силы является подвигом средь бытия, восхождение всеобщего мощь проявляет святая земля. Выходя из инертности тела и мыслей, эмоций и чувств, расширив сознание, выходя к свету истин свой путь, ты расширил свой дар, свет сияния великой земли. В общем сердце сливаясь, покидаешь оковы этой игры. Мир велик и прекрасен, всегда был одной любовь. Это сердце хранит, охраняется духом, знает любой. Лишь инертность игры заставляет снижать свой полет. Вокруг истин кружа и не ведая телом, все есть Бог. Выходя из инерций, мир увидишь другим и большим. Мир любви безразмерен, знание тела рассеет, как дым. Ход земли изменен, истинная явленность быстро растает, и любовь в свете истины исцелением до многих дойдет. Благодарность судьбе и земле вспыхнет ярким лучом. Нет прекраснее места испытанию духа в мире большом. Дар от сердца и душу возможно взрастить в сотни раз, чем восславить любовь и новую жизнь здесь и сейчас. И на этом, родные, мы можем завершать сегодняшнюю часть.
голосовой работы здесь. Но на тонких уровнях работа никогда не завершается. Я благодарю всех нас за эту совместную работу, как мы и благодарим друг друга и благодарим все силы, всех богов, все силы Святого Духа и все сияющие космосы, ибо мы едины в любви, родные. Аллилуйя любви, аллилуйя нашему единству в любви. До новых встреч!